Всем привет! Хотелось бы оставить отзыв на пылесос моющий с водным фильтром марки Зелмер, который у нас уже несколько лет. Вот я показала, это фильтр, куда набирается вода. Довольно простой в обращении. Со всеми функциями справляется хорошо. Также еще есть отдельно в комплекте насадка для того, чтобы что-то мыть, и также средства для уборки. Нам долго служит данный пылесос. Спасибо магазину Сулпак за данный качественный немецкий товар.